Я пытаюсь снять тапки с ног, язык не слушается и уже потратил слог. Ты пытаешься налить в этот Бакарди сок, но его нет, и самого Бакарди стоп. А теперь хватит, стоп. Она сваливает с кровати шмот, стягивать свой сил не хватит, чтоб раздеться до конца. Я пахнет как снег, я придавил